Короче, всем привет. Всем привет. Впервые записываю видео со штативом. Я жестко сейчас чихаю. Жестко прям. Меня прям чихать прет. Я убрался в комнате. Ночью. Спонтанненько. Также iPad подключил как второй монитор к MacBook. Также повесил жесткий диск. Я не знаю зачем. Считал это классным решением. Сегодня пойду к моему другу Вове. Встретимся, увидимся. Кайф, вот. Кофе сварил себя в турке. Я его глоток делаю и 2 раза чихаю после этого. Подумал, сейчас надо сходить в душ, ТД. Если я порядок, все-таки пойду в другой город. Только подумал, если нужно снять видео, нужно снимать видос прям так. Вот я снимаю. Что сказать-то могу вообще? Ха-ха-ха-ха. Хочу постричься. Пока нет возможности постричься, классно. Поэтому пока оставляем такой хейркат. Все пока нормально. Пойдет. Более-менее. Ну, что бы сейчас сказать могу. Сегодня план на день такой легенький. Почитать, туда-сюда, туда-сюда. Ага, попить воды там, ага. Ничего страшного. No different. Что сказать могу вообще? Да ничего не могу сказать вообще. Что тоже, да? Что тоже заладил? Что сказать, да ничего не говори, да? Ага. Всем пока.